Всем привет, ребята! Сегодня я передам привет одному каналу «Любовь к всему живому». Передаю тебе привет. Жаль, что у тебя нет видео, или есть. Я просто, извини, я не заходила на твой канал. Ты написал, типа, или написала, извини. Плюс, короче, много плюсиков. И передай привет. Вот я тебе передаю привет. Если хочешь, чтобы я тебя пропиарила, то сними видео и подпишись на моего брата, на мою подругу, пролайкай им видео. Я тебя пропиарю. И пиши, что ты это все сделал. Или сделала. И, кстати, напиши, ты мальчик или девочка. А сейчас мы будем разбивать стекла, наверное, я не знаю. Выбирай. Ребят, мы выбрали вот это вот стекло. Оно самое заметное. Да. Не постарайся туда. Да. Постарайся, чтобы ты туда попал. А я буду так вот стоять. Раз, два, три. Не попал. Раз, два, три. Ран, Вася, ран. Не хочу посмотреть на стекло. Стекло? Ну, я не знаю, я же не смотрела. Короче, попал? Ты попал в него? Бля, там кто-то идет. Это не мы. Он попал вот именно вот в это стекло. Еще раз давай попробуй. Еще раз попробуй. Вы меня видите? Тикай. Раз, два, три. Ну, раз, два, три. Блин, спрятались за кустиками, нас, наверное, не видно. Стой! Она сегодня вот где я пряталась. Раз. Что-то посыпалось. Ты куда кинул? Ты, по-моему, сюда кинул? Нет, ты вот сюда кинул. Куда бежать? Я, походу, слепая, ничего не вижу. Нет, ребята, он реально попал уже во второе стекло. Короче, ребят, я постучала по этому стеклу, и оно дальше рассыпалось. Ну и вот немножко. Ай, это больно. Я истекаю кровью. Прызнула на ноги. Оно течет. Ай, я сейчас расплачусь, блин. Ух ты, я сюда поставлю камеру. Да я знаю. Под ногтем, да? Нет, сверху. Вот тут. Как ты умудрилась? И вот еще. Видишь? Где ты умудрилась? Осколки попали, когда я кинул? Нет, это же я так начинаю стучать по этому стеклу, и оно тупо все рассыпается на меня. Ой, жаль, что эта камера не записала. Она как раз лежала под этим стеклом. Нет, трещин нет. Ну, новых трещин. Здесь, конечно, очень много трещин. Ты что, упускала телефон? Да я его на подоконник положила и начала стукать. Только, правда, я остановила. Дуреха, блин. Любишь кровь? Люблю. Но это грязная кровь, я его не буду пить. Вкусная? Все печет. Я брызгаю на себя. Иди помой. Может, мне майку вытереть? Нет, потом я буду майку сосать. Все, всем пока, ребята. Всем удачи, всем пока. Передаю привет, любовь к всему живому.